Мольбой к вам обращаются женщины Украины. Сегодня в наш украинский дом пришла беда. По лживому приказу Путина войска России вошли на землю Украины. Идет война. Гибнут ваши и наши дети. И ваши, и в наши дома идут похоронки. С начала войны погибло 865 защитников Украины. Более трех тысяч получили ранения. Более двух тысяч российских солдат тоже погибли. За что погибли русские солдаты на украинской земле? Зачем они сюда пришли? Разве их здесь семьи, матери, дети? Зачем они здесь? Мы хороним своих сыновей как героев, которые защищали нашу землю, нашу свободу, нашу независимость, защищали свои семьи, будущее своих детей. Их оплакивает вся страна. Ваших сыновей хоронят тихо, тайно. Без почестей, без славы. Матери России, так неужели мы с вами рожали своих детей для того, чтобы их убивали? Разве мы с вами не можем прекратить эту землю, э, защитить свою землю, защитить своих сыновей от смерти? Женщины России, скажите нет войне. Скажите.